me on this. But you know, Singaporeans, I'm not sure whether it's the same in Malaysia, but you know, some the way we can bully the lane a lot. And if they want to try and go on him, he's got his TP right now. Bringing multiple heroes, bottom lane onto Envy. He does not have Untouchable. Pale and down goes Envy. Going the way to Boombax. Not the best creep. He's so fast, 453. The windlays and the boots. He's gonna get phase boots as well. He's so fast, he's missing last turn. Oh, actually, hold on in the middle lane. RML in trouble. They have the E-Rays. And alright, Excalibur getting a nice kill. DJ, the Cogs play. You can tell that Excalibur kind of knows what's going on because Nyx has been off the map for a while. JO is, like I said, been basically soloing the top lane. He's doubled the CS off this Huntress. But now here comes the backstab from DJ. Going off to fly solo. Can he get him into the Cogs? Yes, he will. Again, he's going to get the kill to Eternal Envy. Actually, no, DJ still gets it with the Battery Assault. Just doing just a bit more superior damage into magic damage. Levels in your spells do you have to survive? And I imagine once they get to a point where Clock has 6, and their Shadow Fiend has maybe like Treads, Dragon Lance, a few levels in Ice Armor, that they can start grouping up and taking towers, and that's when Envy can come in to help with creeps and get gold through taking towers and getting kills, or he can use the space that his team's going to make and farm up a bit, and hopefully not die in the meantime. You know, now the Clock's moving away from mid a lot more as well. If he gets a kill with this Invis rune, that'll help out Envy a lot. Not the easiest kill because of where the lane's positioned. Get the they boom are trying back. For it though. No, getting Hyo, DJ, the Invis rune, he can't block, but now the TP's coming in from Boombax. They have the impale and down goes who DJ, so Boombax with a double kill. Wow. Very, very active participation across the map, top lane and to the bottom lane. So you get some extra sustain against this magic damage onslaught from the side of Clutch Gamers. Definitely a hood. He's gonna pop the Stampede. He wants to go for Fly Solo. He gets the slow, looking for the double edge. He will find a kill into Fly Solo. DJ, meanwhile, getting himself one kill into Armel in the middle lane on the Viper. Wow. Double use of Stampede. Very nice. So. Setting up kills in two lanes. And that's always good to see because it forces you, like, in that moment, if you're Clutch Gamers, from their perspective, you're probably thinking, like, what do I do? Do I help my team? Do I TP top? But then the next thing you know, you're dead middle lane. So good efficiency. And okay, Envy actually getting a solo kill. Excalibur, the Clock will have his 6 by that point if he eats a tomb. Speaking of Excalibur though, he's in a shitty spot. Spawn in a chrono. No! Armel. A really good movement from the Void. Намного труднее здесь на линии расхарасить, пробить. Он хорошо регенится. Поэтому если забирать тут такой бюстом, еще и два кларить. Ой, сейчас можно, кстати, забрать эти отводики-то. Ну, так, Бамакс, подкоп по двоим неплохо. Хукшотиком попадает здесь Диджей, ну и Бамакс здесь, наверное, погибнет. Нажимает Крапас, а зачем ты поломал Хоги, ладно. Диджей на самом деле пока MVP, ты знаешь, что это бессмысленно он все. Он встает на дыбы, рофлит себя. Ну вот сейчас, кстати, аккуратнее. Да не-не-не, ты ему ничего не делает абсолютно. Прекрасно понимает, с худом он вообще бесстрашный здесь. Он сейчас пойдет, наверное, на шрайн. Наполним. Вот, культ аппарата попал, кстати, по Envy. Envy сейчас на базе, да? Умирает, да. Вот это раз хорошо, у этого парня нет дискуссии. Он на топе, сейчас будет экшен, сейчас будет лютый экшен на топе. Бумбакс заходит в спину, здесь же Джио, нет холосферы, не стоит его забывать. Бумбакс, Ахай дает слепую стан по двоим, здесь же ульт аппарата залетает. Ахай просто убежал отсюда, Чейнфрост летает. Ахай все-таки умрет на этот раз, да, под бюстом. Хотя, да, умрет, должен умереть Ахай. Да ладно, да что же это такое-то? Ну, выживет. Он просто выживет, уйдет пешочком и, вот не знаю, там шрайн, как Тинча, вот это уязвимый, но там Envy в это время справился с вышкой на ботами. Ну, диджея кого-то найти, ну, хоть кого-то, ну, опять, а Пайлайдай, хорошо, Пайлайдай, это фраг, да. Ну, вот такие фраги, да, это что-то, но... Сейчас можно еще диджея забрать. Ой, диджей ставит коги, диджей туда парично, минус диджей, Армель. Кстати, проблемы могут быть у Армеля, Envy напиливает ему, есть ультимейт, Армель погибает, едва живой Бумбакс. Надо как-то постараться Бумбакса зацепить, есть вижен по нему, знает где он ушел отсюда. Envy не отпустит Fly Solo, вот он слоу, Fly Solo идет к нейтралам и нет. Все-таки отдается, я думал долетит там Импетус. А, ну, после худа, конечно. Стал он делать какой ангард, Пайлайдай надо убивать. Нет, диджей рядом. А вот так вот Бумбакс закрывает его. Коги имеется, ну тут Бумбаксу ничего не светит, конечно. Диджей, очередной фраг, 8-й левел, браво. 4-й позиции Ниджерекса отыгрывает. Сейчас DJ должны пушить, активно пушить. Два вот этих ядовитых парня, обставляться вардами, будет вижен. Экскалибур сейчас может только
Хайлами на себя крипов забрать. Есть хукшот, врыв пошел, в Армлес ставятся батарейки, ушел обходит отсюда Армел. И есть чайничек, кстати, неплохой, но улетает в катапульту, нанесет еще дэмэджи, возможно, это погибнет. Ой, там Эндви пришел, Эндви сейчас всех тут будет просто убивать. Эндви в Армеле обгрызся, но слова нет уже по Армелю. Тут же соло, флай соло, точнее, замедляет Этернал Эндви. Ну, Эндви не догнать, наверное, никого, хотя, флай соло, бежать, еще слово поставил, залетает импетус, флай соло, как больно-то! Второго левела импетус и бьют. Там полстолб. Финал, да, ну, потому что во втором полуфинале играют Fire Dragon Esports, это новая команда Agita 343-го, играют они там против Happy Feet, ну, и типа, как бы, тот, кто выиграет здесь, тот, скорее всего, попадет на мажор. Ну, Clutch Gamers пока не смотрится как команда, которая должна выиграть эту игру, ну, хотя вот есть какая-то драка, похожая на что-то более-менее. Не ожидали Фнатики увидеть. Поставили тут же Сентрик. И клатчи выходят в атаку. Кентавр тем временем где-то там слышу стучит ножками. На топе, я так понимаю. Купол на Экскалибра, это быстрый минус. Хороший купол, хороший быстрый минус. Экскалибр ничего не успеет сделать. И Диджей, да ладно, он будет драться с Джио. Джио же просто прыгнет. Джио уходит отсюда, потратив в него очень много чего. Чейнфрост летает между нейтралами и Джио. Да ладно, Джио! Это не везение 95 уровня. Хая пытается уйти, подкопали. Здесь подходит Энви, начинает настрелить. Хая должен подгибать. Здесь Диджей подходит, будут ли батареечки. Закрыл Коги, пока Армалон тут уходит моментально на форстафе. Ну и Фнатики тут будут умирать сейчас. Фнатики будут умирать. У Диджея огромные проблемы. Он дэмэджа нанести много не может. Тоже погибает. Поймали еще и Энви. Это сейчас будет минус 4. Медленно его бьют, но все-таки должны Энви добивать. Да, вот он плевок. Минус 4. Клатч Геймерс. И еще раз убить Энви, либо еще раз убить Экскалибура. Все станет немного проще. Ну, Энви сейчас погибнет. Ну, у него выход тут пятером, да. Моментальный минус, у хила ничего здесь не будет, Энви погибает. Нагловат фармит, когда Вика вот и убить по-быстрому. Энви не здесь, Энви вот только прилетел на шрайн, ну, бежит сюда. Бежит. Так, надо прыгать. Вот так вот и быстро Армеля постараться забрать через Чейнфрост. Армель, хорошо, отрезал сразу же диджей двоих. Хроносфера на одного Экскалибура и закрывает еще и бока. Очень плохо сейчас все для Clutch Gamers. Нужно продолжение какой-то команде Fnatic. Но в итоге мы видим, Экскалибур дает такой защитный большой ультимейт. Что-то все мимо. Ультимейт не попал, станом Кентавра не попал. Пытается тут хотя бы Энви дострелять Бука. И, возможно, выйдет и... Одной тычки не получается догнать, да, его тут... Так. Замедлили Экскалибур. Бумбакс. Экскалибур сейчас умрет. Нет, вот только сейчас добили, но забрал с собой бумбакса. Энви примется. Энви расстреливает очень медленно, и Фнатики опять проигрывает драку. Ну, это просто жесть какая-то. У них вообще ничего не получилось. С Сефом справляется без проблем. И Виномансер со своим ультимейтом сейчас 18 левела уже будет. Ну, не забываем, что там есть Вейл в Дискорд. Так вот, ну, бумбакс далековато, конечно. Хотя... По двоим. Ну нет, через батарейки здесь залетает ульт аппарата. Диджей шлифом его задевает. Да, нет, значимых файтов прям таких жестких не было. Пайлай, да, и сейчас должны поймать его, убить. Очень быстро пошел чайник, чтобы фармить. Спалили, Ахайо нажимает стампит. Застанился об карапасы. Хроносфера здесь не понадобится, Ахайо погибнет и так. Сейчас хороший уже дэмэджа хватает. Да, действительно, и уже Ахайо... Бумбакс красавчик, он просто всю игру показывает. Дальше, кстати, можно убить Энви. Да, это уже минус. Убивает. Легкий фраг, ну и вот она, Карен Чантрес. 8-4. Не убежать отсюда. Да они просто выигрывают время. Знаешь, что убьют? Умрут здесь, да? Да. Ну, вот так вот решил, без печали. Зачем он диффуза на них? Ну, армор снял, типа, чтобы... Можно было просто диффуза. Ну, остается только запрыгнуть, дать вейл и ультимейт. С ганимчиком больше ничего не надо. Шот, промазал, прожимает батарейки. Прожал досты зачем-то, но... Ну, нормально, убьют бумбакса здесь. Убьют, должны, по крайней мере. Ну, вот это хороший фраг. И как только он сейчас выйдет из Вендетты, на него будут нападать, тут защита такой чейнфрост полетел. Ни к чему он, по-моему. Ну почему бы и нет, так выиграть чуть-чуть времени. Крипов хотя бы поубивать. О, пошли импетус, кстати, нормально дамажит. Вайперу... Ой, больно делает очень. Слушай, Вайпер, 230, ну, у него две жизни, как бы. Да, но там на ботами уже пало Т2, и сейчас есть ТП на шрайн, там, скорее всего, пытаются навязать какую-то драку, и уже вроде навязали, да. Зацепили здесь диджея. Не самое страшное. Хукшот. Вообще улетел куда-то там, умрет на базе, но... Время... Не очень, там все не очень, но что поделать. Зато сплитпуш работает. Стрелич уже сплитпушит. Ах, хорошо, ай, хорошо. Ну, рецепт на курьер, рецепт на... Шиву, он там уже летает полгода. Не знаю, сколько, да. Ну, вон магазин зачем-то летел, понимаешь? Он летел. Пушат вторые, пытается собраться и как-то все-таки подраться.
Нашли. Ухаю, это минус. Стампит в КД. Ну вот и просто идеально. Ну, до сплит пушился, скажем так. Рано или поздно его должны... Глиф заюзан. Так, сплит пуш на ботами, они не хотят драться. Они, собственно, будут отдавать... Да, они мид отдадут, что ли? Да, собственно, будут отдавать мид. Но... Это безыдейно немного. Вообще безыдейно. Тут так нельзя. В чем смысл сплит пуша, если вы просто отдаете барак? Там СФ ничего не снесет. Но еще трансфера и Envy погибает. Я так подозреваю, что это good game, наверное. Потому что байбек у Envy нет, и Viper сейчас спокойно может расстреливать все три стороны. Падает ренджовый барак, на ботами ничего не забрали, и Армул отправляется фармить топ. Я не люблю, когда такие игры проигрываются. Ну, безидейно, да, вот ничего не происходит. Ничего не произошло. Envy перестал фармить, не фармил 10 минут, и ребята зашли и расстреляли три стороны с преимуществом. Всего на заходе было около 7-8. Зато на Керинч я покатал. Да. Вообще боя нет. Ничего не будет здесь, ну а какой бой? Вторая сторона упала. Без керри они подраться не могут. Тут единственное спасение сейчас то, что крипов нет. Ну, через бэкдор протекшн справились. Две стороны пало и... Майнвей просто проиграл эту игру. А Керинча абсолютно никак себе не проявил, ничего не показало. Ну вот сейчас будет шанс последний для Майнвей. Прыгнули в бока, убить его бы до ультимейта. Бока убили до ультимейта. Чейнфрост пошел еще в рашпит, довольно неплохо. Бок сделал байбек. Армель пытается драться. Чейнфрост еще полетал. Забрали флайки Рошана, неплохо. Но и Envy прогоняет Армеля здесь. Байбек сделал бок и врывается сейчас в толпу. Хорошо, ультимейт по всем. А вот он же Йо. Ахая потеряла Эгис. Диджей умирает. Экскалибур дэмэджа просто не наносит. Экскалибур погибает без ультимейта. Ахая ничего не может сделать. Расстреливает его как в тире. Со всех сторон, Хайо минус, Сырок, да. Он еще живет, но там в любом случае разбираются, да. Разбираются с командой Fnatic, достреляют здесь и Ахайо. Это good game. Это good game, да. Продолжать. Можно, пожалуйста, статистику сейчас посмотреть? Я хочу... Может быть, пораньше получше бы пошло. А свой момент Fnatic потеряли, если, когда они были сильнее, когда они могли выиграть эту игру. Ну вот, Envy на этот раз отъехал все-таки на пике. Слишком часто Envy отъезжает. Как больно. Ну вот и все. Минус. И минус диджей, скорее еще, потому что его тоже зацепил ультом аппарата. Да, байбек есть от СФ, у остальных байбеков нет. Вдвоем здесь задефаться, наверное, не выйдет. Армлов не убить. Ну, слишком толстый. Стоит и настреливает. Ну, это мега-крипы на 43-й. Но, на самом деле, это давным-давно good game, я не понимаю. Давным-давно good game. Еще перед Рошаном вот этот заход был и... Мы все 1-1. Хвалим тех, кто сражается до конца. Да, что... эмоции. Сражаться до конца. Ну, подожди, это сражаться и терпеть — это разные вещи. Терпеть до конца — это уже... Атахайо впрыгивает в Карапейс, Пайлайт Дай, пытается убить Бумбакса, не получается убить Бумбакса, он уходит, отгоняет отсюда Экскалибур, Атахайо начинает его опять-таки кайтить. Джейо забирает Ахая, Бумбакс бегает здесь по толпе людей, не погибает, его выхиливает. Good game well played, 1-1. Все решится на третьей решающей карте. Ну, если Fnatic опять настолько сильно провалит пик, я не буду удивлен, если Clutch Gamers опять спокойно выиграет игру, которую